во Франции, кстати, желательно знать французский. Ну, кроме там, может, Парижа и Лазурного берега. То есть таких супер туристических мест. А вообще, ну, тебя могут, они могут сделать вид и часто так делают, что они английский не понимают, не знают и вообще. Ну, ты приехал во Францию, говори на французском. Если ты его не знаешь, твои проблемы. И это везде в ресторанах, в магазинах и, и, и так далее. И все это тебе даже показывают. То есть вот я помню, мы в эксен провансе были, это еще в 2023 году. Я просто, я в булочную зашел в буланжери и говорю, мне ту, там ту багец. Она меня переспрашивает на французском там ду багец. То есть, <coughs> и пока я за ней не пере... за ней не повторил на французском два багета. Она мне их не продала принципиально, за мной очередь стоит, я в нее выставил очередь, и вся очередь же стоит и смотрит, как я скажу на французском два багета, еще надо сказать правильно, с правильным произношением, не, не ведь там, надо правильно сказать. И такое здесь очень часто, что официанты делают вид English, но, ну, ну, а что я должна знать в язык тебе надо, учи французский, не надо, иди, не хочешь, уходи, то есть здесь политика очень простая. А так что учу. хотя бы дуолинго уровень А1 нужно знать для Франции. А вот это, ну я А1 не знаю, но ну, реально дуалинго учил для того, чтобы во Франции что-то заказать. Часто очень меню только на французском. Твои проблемы о чем мы даже... Ну, тут своя история почему-то. что Франция очень великая страна, но у нее очень великое прошлое. Ну, учите французский, тоже не помешает.